А там не страшно? Нас не украдут? Стоит ли вообще соваться в Мексику или лучше сидеть в отеле? Это, пожалуй, топ-3 вопросов, которые я получаю практически каждый день. И знаете, что самое интересное? Люди всегда ждут короткого ответа. Либо да, безопасно, либо нет, сиди дома. Да, нет, я, может быть, конкретно... Да или нет? Нет, значит, объясняю. Да и нет. Мексика – это не черно-белое кино. Здесь безопасность – это не точка на карте и не цвет штата в новостях. Это уравнение, где переменные конкретная дорога, конкретный час на часах и, самое главное, ваш здравый смысл. Меня зовут Кристина, и это канал «Мексика простыми словами». Я живу здесь, учусь понимать сложный мексиканский пазл, и сегодня я вам дам пошаговую инструкцию, как проверить свой маршрут так, чтобы ваше путешествие запомнилось классными фото, а не приключениями в полицейском участке. Давайте разберем главную ошибку путешественников. Когда вы спрашиваете, безопасно ли в Мексике, это все равно, что спросить, какая сейчас погода на планете Земля. В одном и том же штате, например, Герреро, может быть потрясающий спокойный колониальный город, где бабушки спокойно пьют кофе на площади, и буквально в 40 километрах горная дорога, куда даже полиция заезжает с осторожностью. Безопасность Мексики – это контекст. У нас может быть безопасно днем, но крайне рискованно ночью. Безопасно на платной трассе, но опасно на бесплатном дублере. Безопасно для туриста на автобусе, но подозрительно опасно для одинокого водителя на пикапе. Поэтому забудьте вопрос, безопасно ли в стране или нет. Начнем спрашивать, можно ли ехать по этой дороге в это время этим способом. Шаг номер 1. Google Maps читаем между строк. Первый в этом шаге. Большинство используют Google Maps. Большинство используют Google Maps просто, чтобы не повернуть не туда. В Мексике это ваш разведывательный инструмент. Первое – это тип дороги. Когда вбиваете маршрут, смотрите не на время, а на обозначение. Куота – это платные дороги, это ваш золотой стандарт. Они огорожены и патрулируются, там есть связь. Также есть либры, они бесплатные. Часто они проходят через деревни, и там куча лежачих полицейских. Вот там-то и начинаются сюрпризы. Второе. Ловушка живописного маршрута. Google любит предложить «срежьте 20 минут через эту лесную тропинку». В Мексике это звучит как завязка хоррора. Если дорога помечена как федеральная трасса, а выглядит как тонкая ниточка через горы, не едьте туда. Экономия 20 минут может стоить вам пробитого колеса там, где нет связи, но зато есть подозрительные люди. Третье. Народный гнев в отзывах. Ткните на любую точку трассы или заправку на маршруте и почитайте отзывы. Если вы видите фразу «много криминала», «не ехать ночью» или «нет полиции», это не просто нытье, это red flag. Шаг номер 2. Travel Advisor. Почему это не просто пугалки? Многие говорят, ой, американские сайты всегда преувеличивают, чтобы люди деньги в Мексику не везли. Ребят, это миф. Travel Advisor США и Канады – самые прагматичные инструкции в мире. Почему? Потому что их пишут для своих граждан, чтобы потом не тратить миллионы на их вызволение или поиски. Как это читать правильно? Не смотрите на общий цвет штата. Идите в раздел Transportation Risks. Например, они могут написать: в штате Кентана-Роо в целом ок, но избегайте дорог на границе с Белизом после заката. Личный пример. Мы с мужем живем на полуострове Юкатан. Если вы откроете сайт Канады, то он скажет, что это зеленая зона. Но мы-то знаем. Мы все знаем! Что даже у нас в Канкуне или Плае есть районы, куда мы не сунемся после 9 вечера. И прежде чем снять квартиру на долгий срок, мы не просто смотрели на фасад. Мы объезжали соседние кварталы. Смотрели, есть ли освещение, гуляют ли люди с собаками, есть ли на улицах одни глухие заборы с колючей проволокой и ни одной живой души. Это плохой знак, даже если на карте он обозначен как безопасный район. Шаг номер 3. Бывший Twitter или Guardia Nacional. Если вы хотите знать, что происходит на дороге прямо здесь и сейчас, забудьте про новости. Идите в Twitter. Найдите аккаунт «Национальная гвардия», в нем будет оперативная сводка. Там напишут, если трассу, к примеру, перекрыли протестующие. Сообщат об обвалах в горах после дождя. Там вы увидите информацию о крупных ДТП.
В Мексике часто случаются блокиос, когда местные жители перекрывают дорогу из-за своих протестов. Простоять на жаре 6 часов из-за того, что в деревне отключили свет и они вышли на трассу – сомнительное удовольствие. Твиттер Гвардии поможет вам этого избежать. Шаг номер 4. Facebook – кузница истины. В Мексике Facebook – это все. Это поисковик, газета, полиция. Ищите группы по ключевым словам, название города или штата и отдел жалобы. Вступите в группу экспатов, например, Expats Merida. Задайте прямой вопрос. Собираюсь ехать из такого-то города в такой-то. На своей машине в субботу. Какие новости по трассе? Вам ответят люди, которые ездили там, к примеру, вчера. Они скажут, едь только через Леон, там сейчас новый пост полиции, все спокойно. Или на 45-й трассе сейчас много ям и видели подозрительные машины. Лучше возьми автобус. Этот живой фидбэк бесценен. Шаг номер 5. Автобусный тест – мой любимый лайфхак. Если вы не хотите копаться в Твиттере, в Фейсбуке, запомните одно золотое правило. Оно работает практически в 99% случаев. Зайдите на сайт крупных перевозчиков. Если между городами ходят автобусы высшего класса, значит по этой дороге ехать можно. Почему это работает? Транспортные компании – это огромный бизнес. Они не хотят терять автобусы стоимостью в $500 000 и платить страховки за пассажиров. У них есть свои службы безопасности. К примеру, если на каком-то участке дороги начинаются грабежи или проблемы, они первыми отменяют рейсы или пускают их в объезд. Если же вы видите, что нужный вам город ходят только разбитые коллективы по нашему маршрутке, а большие компании туда не суются, это повод, чтобы очень и очень серьезно задуматься. А оно вам надо? Шаг номер 6. Как спрашивать местных? Последний фильтр – это люди на местах. Но тут есть тонкость. Если вы спросите у мексиканца, а у вас тут безопасно, то, скорее всего, он улыбнется и скажет «sí, todo bien», потому что он любит свою страну и не хочет вас пугать. Спрашивайте технически. К примеру, на этой трассе есть заправки с работающими телефонами? Или туда ездят ночью или стараются доехать до темноты? По какой дороге лучше поехать? Название города, по старой или по платной? Если вам говорят «mejor no», не переспрашивайте почему. Просто прислушайтесь. В Мексике интуиция местных отточена десятилетиями. Итоговый чек-лист для путешественника. Давайте закрепим. Перед тем, как завести мотор, только в световой день. Выезжаем на рассвете в 4-5 вечера, вы уже должны быть в отеле. Ночь в Мексике – время только для баров, а не для дорог. Второе – это платные трассы. Лишние 200-500 песо – это ваша страховка и спокойствие. Полный бак. Не доводите до деления пусто. Заправляйтесь при любом удобном случае. Оффлайн-карты. Связь в горах пропадает мгновенно. И самое главное, никакого героизма. Если вы видите сомнительных людей на дороге или самодельный блокпост, разворачивайтесь. Нет, я как бы понял. Мексика – это невероятная страна. Она яркая, гостеприимная и очень глубокая. И я записываю это видео не для того, чтобы вас напугать, а чтобы вы себя чувствовали уверенно. Безопасность здесь – это не удача, это ваша подготовка. Если вы не будете лезть на рожон и проверите маршрут по моим советам, будете уважать местные правила, Мексика откроется вам с самой лучшей стороны. Увидимся в следующем видео.